К нам подошли трое людей в гражданской форме, предъявили ксивы, которые выяснилось, что это были не милицейские ксивы, а представились они милиционерами. Вот, Попросили нас пройти в машину для составления административного дела по поводу распитие спиртных напитков, потому что ребят были по бутылке пива. Ну, думаем, вроде бы распитие спиртных напитков не такая важная тема, так как это предупреждение можно и проехать. Не обратили внимание, то, что машина была без каких-то специальных номеров, сели быстренько в машину, проехали, нас встретили в железные ворота с гербом Украины и люди в военной форме. Все, что мы услышали э, с порога, это о призывничке добровольцы. Тоже только его оставили, а нас просто вывели. Причем вот э, полицейская вчера говорила, что нас вообще не могли туда пустить и вывести без того, чтобы указать, э, ну, записать наши данные. Мы вышли, и в то время, когда мы консультировались с правозащитником, парня посадили в машину твердохлеба Александра, который сейчас здесь находится, и увезли в, на сортировку в областной военкомат. Пол 11 ночи его оформили, в то время, когда был отбой. Очень странное обстоятельство. Мы звонили еще ему, он сказал, что он находится в закрытой комнате под ключ. То есть он, мы попросили его не подписывать никаких документов, потому что он незаконно там находится, ни на каком основании его с улицы взяли. Он не подписывал документы, его просто посадили под ключ. Не то чтобы он заставляет, он слова не говорил, он сказал, что меня просят подписать военный билет. Я говорю, ничего не подписывай. И вы не первые люди, которые сюда патруль вызывают. Вы вчера столкнулись здесь тоже с патрулями, да, с полицией, с адвокатами. Да, было то есть это заявление на месте, если не ошибаюсь, и четыре машины, которые приехали именно на место событий. У меня очень похожая ситуация. Моего ребенка взяли просто на улице, не выясняя ничего. Ну, он, у меня честный мальчик, он сказал фамилию. Привезли в этот военкомат. У него даже паспорта. Он находится здесь без паспорта, понимаете? Как они его будут без паспорта оформлять? И как будет без паспорта его куда-то засылать? Я вообще не понимаю. Врач, который там находится, говорит: таких детей не берут в армию с такой грудной клеткой, с дефектом грудной клетки как у моего сына. Ну, если меня врач обманул в район, в этом военкомате обманул, сказал, что не берут, а здесь уже взяли, по-моему, и теперь не дают свидания. За, поехал за прописным, привезли его сюда и вот забрали. И без ничего, он ничего не сдался в общежитии, не получил. Не... Не надо... Ни документы никакие, ничего, ни приписное, ничего. Все его забрали, понимаете? Даже если не было повестки, вы в течение, согласно законодательству, должны явиться в семидельный термин после выхода указа президента. Выход указа президента был, призыв на очередную службу. Пожалуйста. Все. Сейчас он идет как бы оповещением по районам. Вот человека сразу привозят в район. Индивидуально с каждым разбираются. Если человек значит, если здесь находится, значит есть районное решение районной призывной комиссии, что он придатный для войсковой службы. Соответственно, соответственно, будет уходить войска. Призывники в зоне АТО не участвуют. Они находятся только в пунктах постоянной дислокации. Все. Они в зону АТО не ездят. Если он не согласен с решением районной призывной комиссии, конечно, он имеет право написать заявление, что он не согласен. Это решение на имя областного войскового комиссара или на имя главы областной призывной комиссии на пересмотр. Если он не согласен, это решение будет осмотрено, пересмотрено. И областная призывная комиссия, соответственно, возможно, примет другое решение, либо же подтвердит решение районной призывной комиссии. Все. Товарищ сможет привезти справку? Сделай обязательно ксерокопию, фотографию, чтобы все было так. Привезли щипок? Да. Щипок, я смотрю, понравился. Ну, нас просто забрали и не совсем правильным способом сюда доставили. Ну, это не вина военкомата. А чья вина? Сотрудников, которые нас забрали. Ну, именно я не знаю и фамилии тоже. Вот. Ну и тут очень много таких людей, которых просто привезли ночью. Сказали, что пройдешь медкомиссию 40 минут, привезли сюда и уехали. Оставили на ночь. Все. Ну, очень редко кого отпускали. В основном все остаются в казарме на ночь. И никого не упускают. вам приходили по Нет, я житель Донецка, поэтому мне не могли никак в поездки не приходить. Ни повестки, ни решения суда, ничего не было. Просто привезли и все. Сейчас чем, вы там время явились с ним? Явились со справками, с документами, походил по больницам, чтобы все это привез. За... Не, все в порядке, тут все в порядке, не обижали, не обижали ничего такого. Здесь сотрудники данного учреждения, утверждают, что он, им передали все документы, что он угоден и с заключением всех врачей, с главой медицинской комиссии и печатью и подписью начальника военкомата этого района. Вот, ну, как бы он сюда прибыл, как утверждают, вчера ближе к ночи и незаконно утримуют его. Ну, закон на стороне как бы, военкомата. Все, все по закону, якобы по бумагам. А по факту мы вам ничего не можем сказать, это обращайтесь в пресс-службу. Поговорили с сотрудниками областного сборного пункта. Парень сейчас числится как студент Донецкого вуза, чтобы ему дали отсрочку, дали возможность взять справку на отсрочку. С вами, если будет какая интересная ситуация